Сегодня отправляем комплект для самостоятельной сборки. Здесь квадратный метр светодиодного экрана и что туда входит. Давайте по накладной проверим, убедимся, что все есть. 18 модулей, 320 на 160. Они вот так запакованы лицом к лицу. Получается. Тут их 9 в ряд, 9 умножаем на 2, 18. Нужна обязательно нам карта приема. Одна, вот карта приема. Так же самое здесь должно быть 3 блока питания. Вот они, три блока питания. Провода, шлейфы, чтобы дать сигнал на модуля. Вот такая может быть другая коробочка. Шлейфы идут в комплекте обязательно короткие. И обязательно удлиненные, потому что где-то модуля будут там чуть дальше стоять от карты приема. Есть. Проверяем. Обязательно провода питания. Вот они, под 18 модулей. Магниты. 72 штуки потому что мы собираем данный комплект, он идет на магнитной системе. На магнитной системе, если сами собираете вот такой вот железный корпус, вкручиваем магниты и собираем, монтируем вот такой вот экран. Так же само, экран можно смонтировать на кабинетную систему, тогда магниты не нужны, там просто будут эти винтики в комплекте и модуль прикручивается непосредственно к алюминиевому кабинету. Алюминиевые кабинеты, это подконцертные системы, хорошо используются, они быстрого монтажа. Чтобы запустить экран, нам обязательно нужен контроллер. Контроллер не идет в данном комплекте, потому что, допустим, вот этот контроллер, который у нас на сайте стоит порядка 80 долларов, его даже достаточно может быть на 10 квадратных метров, грубо говоря, там, а третий, грубо говоря, на 10 квадратных метров, а пятый там 20, этот на 30 квадратных метров, либо процессоры там на 100 квадратных метров. Э, наши менеджеры могут вам подсказать, какой процессор на сколько квадратных метрах данного пикселя вам подойдет. Подсветите свой бизнес, обращайтесь в компании Атомат.